Бесстрашный заезд в ОВГВ. Решил ехать с Вадиком 4 шестерки и с Маздой. Троечкой на 376 GTX. Ребята сказали, там полторушка надува, метанол. Сегодня строили машину, турбогараж. Ну, сейчас заедем. Как раз будет интересно. С маздами еще таких роллов не было. У нас позиция очень херовая. У нас фура впереди. Мазда сидит сзади, он сейчас начинает отставать, по чуть-чуть. 260, -чуть. Кирилл, спасибо! 260, Мазда сзади. Голова ХВ остается от Мазды, но кстати не сильно, на удивление. Первый заезд закончили.